хватит, легко. Да, это легкий. Один, два, втроем возьму. Бери один, два. Один, не бери. А чего не нормально, поехали. Отходи ты с стороны. Дай. Единственное, что там закончился, я не знаю. Кто виноват, кто это все развязал. Я не все проклятые. Это касается стиля. Воды питьевой нет. В квартирах 10-12 градусов. Газа нет, все замерзают. Продукты нет, мужики мародерят. Деревья вырубывают, трупы хоронят во дворах пятиэтажек. Ребят, ну это страшно, так нельзя. Я Таня Бондарь, и мои дети еще пока живы, 9 детей у меня. Молитесь, пожалуйста, за Мариуполь, бомбят со всех сторон. Молитесь за мамочек с детьми, очень тяжело, еды нет, воды нет, света нет, очень страшно выживать. Пожалуйста.